Всем привет! Сегодня будем натягивать ремень генератора. Нам понадобится вот этот болт. И здесь снизу есть два болта. Один фиксирует, другой подтягивает. Сейчас я попробую их снять. Вот если на генератор посмотреть, то вот здесь это видно, болты есть чуть ниже. Два болта. Сейчас будем их регулировать. Здесь у нас ключ на 14. Немножко ослаблю. Здесь тоже болт перед тем, как натянуть. Вот здесь вот я использую ключ. Открутил на 12 фиксирующий болт. Сейчас буду регулировать натяжку, а потом закручивать обратно. Чтобы подлезть к болту, буду использовать вот эту маленькую трещоточку, что вообще неудобно регулировать ключом. Чтобы натянуть, вот здесь вот болт с этой стороны, и его надо крутить для натяжки по часовой стрелке. Если обратно, то наоборот ослабляем ремень. Ну, для снятия пойдет в обратную сторону. Для натяжки по часовой. Для снятия ремня против часовой стрелки. Все, ремень натянули. Я на ощупь беру, такое должна натяжка, чтобы как можно меньше он ослаблялся. Ну, не сильно перетягивать тоже не стоит. Ну все, сейчас фиксируем все болты, еще и запускаем двигатель.